Сьогодні у нас в студії депутат Черкаської міської ради Араїк Микритичан. Араїк Рафікович, раді вас бачити. Доброго дня. Давайте почнемо поговоримо вже майже кінець 2024 року. Яким цей рік був для вас? Важкий. І на так далі йде, йде, йде. Важче, важче, ваще. Ну, важче, в якому плані? І війна, та... і робота, і ну, важче. Це дається дуже важко. І найголовніше війна на мозги сильно давить. в моральному Ні, плані У моральному плані, теж там важко. А так, все остальному. Живем, радимося. Давайте тоді далі поговоримо про вашу депутатську діяльність. Навесні цього року ви стали ініціатором створення міжфракційного об'єднання Сприяння освіті. Нещодавно туди приєднався ще один депутат, це вже 12 осіб досить таке серйозне об'єднання. Яка була його ціль створення? Цельстворение это люди поддерживают освету. Они видят э, певные речи, которые творится в освете. идет все хорошо. И э, люди хотели помогать своими голосами, своими знаниями, э, что реально освета делает вещи, которые блин, им по душам. И сами захотели соединиться туда. Мы не назвали примерно ну, за поддержку освяты. И Чисто, отак. І дуже приємно. Я нікого не вговорював, я ні за ким не хотів, самі подошли, самі сказали, ми хотим туди зайти. Ну і все. І мені дуже приємно, що доверили іменно нам. Проте на початку створення цього міжфракційного об'єднання поговорювали, що це буде як альтернативна коаліція. Як можете це прокоментувати? Ми всі в этом коаліції є. Ну, кожному, що хочеться, то і. Говорит, понимаете? Ты ну Да, да, да. Один говорит, что это против мисской головы, другой... Люди говорят, как хотят. Ну фактично мы своими голосованиями доказали, что мы едины в Раде, и все идет у нас нормально. Нема никаких оппозиций, никаких таких... Все нормально, как обычно в жизни. Ничего не меняется. Загалом фракція «Слух народу, яку ви очолюєте, вона є куратором галузі освіти да, в місті. Да. Ви задоволені тими змінами, які наразі. А що, як не говорили, дуже приємно, що є е, позитивні дві, і, котрі, розумієш, не то, що в Черкасському всеукраїнському рівні, а в українському рівні. Друге, і третє місце взагалі це вже достиження. І це благодаря в тому числі. От, депутатському корпусу, меру і нашу заступницю, который керує ці галос. Это есть успіх, то, що като... е... никому так не удалось, как возьмемо данний каденцію. Это нас визначає в українському масштабе, от нас берут приклад, кто как не говорив, и богатьм это покой не дает. 10 грудня виповнилося 4 роки нинішньому складу виконкому. Можна сказати, що це таке виконком, лідер по тривалості перебування в Черкаській міській раді. Як ви оцінюєте роботу посадовців цього виконкому? Я вже в одному ефірі сказав, що 9 бала. 9, і... Чому не 10? Ну, і так захотілося. Що, щоб було куди. рости. Так, Понимаете, сейчас скажи 10-12, скажут, о о 9, это нормальная оценка, твердая четверка при 5 баллам или там, нормально, я дал 9 баллов в оконком и 10 мер, мер есть мер, всегда надо балл больше дать. Загалом наразі в Черкаській міській раді е, депутати таку демонструють єдність. Як гадаєте, чи вона збережеться до кінця каденції? Е, я думаю, що так. Да. Смісла нету його розрушити. Смісла нету. Чому? Чотири роки мирно прийшли і в кінці. Ну, я не бачу такої угрози. Е, во всяком випадку сторони слуг цього не буде. может кто-то це хочет и доносит по-разному э -э -э, мэру или другим, но если у человека голова есть на плечах, он думает, а в данном случае наш мэр досвеченный политик, он понимает, что это только слухи может быть, потому что если возьмем, я хочу рубить оппозицию, да, я с кем-то должен договориться с депутатами, или людьми из улицы, а с депутатами. Ну, у них немає хоч одного депутата факту, що це хоч розговор був. Ні. Я не спущусь до цього, і влада йде проти влади опозиції, на как-то не звучить. Наразі багато говорять про вибори. І О. ми бачимо багато активностей і в Фейсбуці, і не тільки. Що яка ваша думка про це? Ну, реально, люди почали займатися. Выборами. Дуже прикро, коли ничего не робят, а кто робит, их начинает критиковать, в данном случае мне. Но я скажу, что флаг их не руки. Они ничего для людей не делают. А единственный вариант тот, кто делает, их критиковать. Ничего страшного, это форма такая, журналистическая, политическая, ну, коли ничего не делают, Саме легче. Саме легче. І кого, Которі люди довіряють. все ж таки ваші прогнози будуть вибори? І чи доцільно Кто? зараз ось так піаритися? Я вже сказав, слуга народу не готується виборам. Ну, я скажу за Черкас. Я не знаю, що там, там. Ну, Я думаю, если бы выборы готовились, нам бы сказали, чему-то готовиться, создать списки, все, всего всего нема. Мы не знаем, я когда задаю вопрос нашим политическим лидерам, говорят, вы что, с ума сошли, в стране война, а вы уже за выборы думаете, еще и что, дураком выглядишь. Вроде ты хочешь в выборы. Меня это не грозит, а, <laughs> отличие от богатых. Так что хай не думают, чем они идут в выборы и как они будут идти. Ви багато часу в цьому році присвятили волонтерству, дуже багато поїздок на Схід здійснили, знаємо, що і наразі готуєтеся. Чи ви е, аналізували, скільки вже коштів, скажімо, витратили на волонтерство? Я не читав і читати не виходить, тому що то робиш дуже багато, то ежедневно по чуть-чуть. Це нереально читати, і я не хочу читати, і суму не хочу сказати, тому що його не знаю. Реально не знаю. Я роблю то. І буду далі робити, щоб не писали, щоб не сказали. Так що не читав. Останнім часом ви та ваша команда дуже часто стали підпадати під критику в різноманітних телеграм-каналах від різноманітних медійників. Тож Далі пропоную такий окремий блог присвятити трішки такі, як ніби бліцопитування, ви відповісте на декілька таких запитань. Перше запитання, чи дійсно ви мали намір придбати місцевий телеканал? Ми Валерій давно друг друга знаємо, да? і ну, нормальне отношення були. І мені говорять, що Валері продає. Я дзвоню йому і зустрічаюсь. Я, чесно, навіть не знаю. Я варіант, ти дійсно продаєш і зачем? Или он мне предложил, купи. А сколько ты хочешь? 150 тысяч долларов. Валер, говорю, я не покупатель, не дадут тебе такие деньги. Не дадут. И все, тебе и 100 тысяч не дадут. Если 1050-70 дадут, то ты будешь рад. Но я опять не покупатель. Зачем она мне? Мы мирно разошлись ни о чем. 3000 слова вообще не было. Вот и все. То есть не зрозуміло, звідки это цифра? Ну, разумело. Ну, Смотрите, он пишет все. Або писать. Да? Э, вот дивитесь, на его программах идет звонок э, Боровицу депутату Данилову. И задают вопрос, вы в этом селе, армяне там землю, и оттуда харят нас культурно, жестко, что да, появление их... Сейчас внимательный вопрос. Земли, которые мы арендуем, это людские земли, которые они нас каждый раз доверяют. Если в данный момент, очередной раз, люди стопроцентно доверили нам, это ответ Данилову. Чему он так говорит? Чему обида его на нас? Его сыновья, которые у них тоже отношения плохие, но его сыновья, 20 гектаров в центре села безоплатно всегда сели, ни копейку ОТГ или бюджет места не давали. Беззаконие. Взяли 20 гектаров, сеют, что хотят, то и делают. И ОТГ решил эту землю дать аукцион. Аукцион выиграл дружба. Мы. И это земли зараз платится аренда за это землю. Конечно, бесплатно пользоваться землей – это богато краще, чем платить. Аукцион даже не пошли. Почему, когда мы берем, нам выгодно, да? А вы не хотите, вы бесплатно хотели взять. И вот оттуда пошло против нас, вот, что мы их не земли взяли. Мы их не земли, мы земли взяли аренду громады. А Данилов депутат, всего же громады депутат. Значит, депутат создает беззаконие и еще обсуждает нас. Этот раз, когда я резервный земли, мы с вашем эфире говорили, а стояв, который за ночь украли, вернув, ОТГ или в то время было э, село Боровица, вернув, не взяв себе, я мог это земли э, 250 гектаров взять себе. Мне предложили. Я говорю, у меня совесть не позволит. Я взял, верну в селу, и мы в данный момент арендуем его. И платим тоже селу арендная плата. Почему-то село и пан Данилов не стояли тогда возле Макарчана, когда Макарчана разорвали все стороны. Я не знаю, куда это самое, но я стоял, все земли, а стояв, и это земли, не Макарчана, а ОТГ Савуновский. Понимаете? Вот люди ничего не робят, только критикуют. Вот договорняк было, что мы позвоним, и вы так скажите. Или взяли, позвонили, значит, что так скажут. Там еще, еще один есть идейный такой, который я его дорогу перешел. Не дав Савгуновский ОТГ грабить. Значит, мы даем деньги бюджет, они удачно хотели что-то продать. Я не дав. Я, я вернусь к этому разговору. Пока так, знаете, поверхностно пройду, очередной предупредительный. И вот так я и живу. Понимаете? И после этого, умовно, после, на вас начались такие э, э, публикации отправлены? Да. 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 А. Чему дальше пришел? Когда э, выше публикация за Боровицу, э, известный журналист, даже имя не хочу дать. Э, и здесь что получается? Он начинал на меня писать всякие неприятные вещи. Я пошел в мэра. Я говорю, слушайте, ну у вас хорошие отношения. Вы там постоянно выступаете. Но это же нечестно. Зачем? Он позвал в кабинет его. ми в его кабинете. У мэра, когда сидели, говорили. Мы не пришли общем общее Он начал меня угрожать. Я повернулся, ушел. Не зашел провокацией. Думаю, ладно, говори дальше. Я повернулся, ушел. Проходит время. Мы батареем выходим, из э -э -э, полкома, идем до стоянки, машина там стоит, и стоим батареем, говорю. И с в этот момент выходит поворотник своей женой. Идут мимо нас, не проходят, они поворачивают, идут до меня, и начинают опять, что я зашел в личное, нигде ничего не сказал, ничего это самое, что вот я такой такой. Я понимаю, что камеры есть там не записывают. Сейчас, когда начнется, он начал меня хамить, грубить. Батир живой свидетель. Можно сейчас даже набрать, он подтвердит это. Но я ж не побежал в милицию, не писал заявление. Это момент хороший был. И при свидетелях. Батыр стоял чуть дальше Артур Савы. Не знаю, он слышал или нет, но Батыр, был рядом. Я это не сделал. Опять же. Пошли дальше. Они дальше пишут пишут и пишут. Ну, товарищи, ну, мать и совесть, вы такие честные. Сидите на миском бюджете, сидите на миском коммунальном хозяйстве. Есть решение суда, которое вы должны покинуть c помещения. Вы это не делаете и харите человеку за что? За честность вашу, что вы бюджет не даете ни копейки. Даже рубль не даете. И остав это трибун и говорил, ну как это так, известному царю, который все время, блин, вот таким образом жив, и кто мы корчан, что это самое, давайте зачепим уже асфиту, и все пошло и поехало. И продолжается, понимаете, я единственное скажу, когда мы говорим между собой, Ребятами, люди, которые его знают и мне знают. Да? Есть еще один вариант этого: никто хорошего не говорит о воротнике. Никто, ни, ни жоден человек хорошего не сказал. Но Это политика тоже. А от меня идут туда, наверное, все наоборот. Говорят. А это еще. Понимаете, это с данный момент уже началось выборы. И чем больше толкнуть друг к другу, тем лучше. І його робота в том, тому, що розумієш, хто його заплатить, напиши, що хочеш. Вот все суд нашей проблеми. Давайте далі трошки відволічимось, проговоримо про освіту, яку ви згадали. Один з телеграм-каналів відомого Екс-Нардепа писав про причетність, нібито до освоєння коштів у сумі 200 мільйонів гривень, виділених на освіту. Ви якось коментуєте? Так. Мені навіть інтересно став ну, Дей Масічук деми, да? Но опять же, начал с выборы. И опять же пишут: 200 миллионов дали освету. Ну, может, Макарчану дали или Чубину, или Богдану, на счет поступив это деньги? Таких 200 миллионов дают всем. Только есть одна разница. Освита есть основным потребителем местного бюджета. Потому что у него есть 150. Организации и порядка где-то 15 тысяч э, рабочих мест. Львиная доля этой суммы, практически вся, идет на зарплату, на тепло, на электроэнергию и все остальное. Не иде там. Тендер, и все. Это основная сумма, идет туда. А то, что остается, возьмем наш ПСЕР, да. Там у нас остается 300-400 миллионов на весь город, разделяется практически равномерно. Тогда вопрос: организация, которая имеет столько предприятий, между прочим, то известный канал, мне там тоже харит, что почему в одном школе делается, а в другом нет. Вроде понимаешь, мои дети уже давно не учатся. Ну давайте столько денег. Критикуйте власть. Почему не дали освиту что не делалось до конца Бомбахович и все остальное. Почему во всем виноват Макарчан? За кого вы говорите? А вы говорите за деньги, которые черкасская политика заплатила вас. Или ваши кумы, которые меня некоторые говорят. Я не знаю. Кто? Но я знаю, что в данный момент всем выгодно. Макарчану как политика уничтожать. Ребята, я кайф получаю от этого, честно. Но вас я чуть попозже разложу по фактам. Вот по рамочку, вот так ровно. Еще рано. Выборы не скоро будет. Вы патроны сейчас стреляете зря. И спасибо вам, что потом вы не можете повторяться. Спасибо вам. Молодцы. Только знаете что? Трошки руку на сердце ставьте. И... Фавориці, Рай Раякрафікович, якщо це підсумувати, все, що сказали, чому, на вашу думку, на вашу саму адресу, стільки ось критики з телеграм-каналів, від деяких медіа? Дивіться, я займаюсь людьми, я депутат, не депутат, для мене це нема значення. Да, мені депутатство подобається, все, але я це роблю і коли не депутат. Єжемісячно. То, що ніхто не робить, їжемісячно, Ребята, что вам мешает? Идти людьми говорить, помогать. То, что вы последний месяц, полтора, два, с дворов не вылазите. Просто ремонтируйте, красите, песок приносите, песок уносите, лавки все строите выборе выборы закончилось, и виза закончилась Кто прошел, зашел туда, кто не прошел, ждет для следующего раза, что Харит рассказать, что это самый, мы придем, поменяем. Ничего не меняется, ничего не поменяется. Буду я там, не это, не я, ничего не поменяется. Понимаете? Есть закон, закон должен работать. И еще что скажу. Меня очень часто пишут там, вот, криминальные справки покажите жодного, хоть одного криминального справа, с, с который на меня есть на захорчевание или там за что. Нема. Говорить або говорить? Э, нет. И известный канал за свою защиту, что делать? Написав президенту, прокуратуру, Генпроду, СБУ, милиция, следство, ДБР, всех голов фракций Верховной Рады, все комитеты. Он написал. Вот я его угрожаю, бедного. Он не знает, что делать, блин, понимаешь? И милиция, я всех купил. Но скажите, пожалуйста, это не цирк? Факт. Хоть один есть? Нет. Но читают. О, блин. Ну, Арай Крафкович, ви в ефірі телеканалу Віка казали, що готові назвати прізвища тих, хто замовляє ці подібні публікації. Чи готові ви зараз це зробити? Зачем? Зараз. Зачем? Ну, можливо, вже пора. Ні -ні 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 -ні, -ні, ні, ні ні, ні, ні. Це подлюки, не можуть успокаїватися. Журналісти даже здесь не при чому. Журналісти это інструмент. Хто стоїть вище. Так. Да. Хто стоїть вище? Зачем? Я прошел выборы, я был депутатом. Когда на лицо одно говорят, за спиной другой. Одно обещает, другое делают. Я это уже все прошел. Знаю, точно знаю. Где-то 90%. Они не меняются, они не поменяются. Они все равно свою суть, свою суть покажут. Что вам мешает робить то, что я? Якщо ви не можете робити, зачем других мешайте. Арай Крафікович, все ж таки пропоную наш такий бурхливий ефір. Закінчити на позитивній ноті. Можливо, у вас є декілька слів побажати українцям у прийдешньому новому році. Дивіться, це, мабуть, в цьому году у вас в цьому году останній ефір. Що я можу пожелати? Сперва вам успіхів. Дякую. Нових достижень українському народу. Мир, самое главное, здоровье, что в наступном году все-таки стал богато очукованный мир народу. Потому что то, что сейчас творится, это геноцид народа. Промога. Понимаете, я очень хотела, единственное самое большее хотела мира и здоровья. Мир. Что наши дети мы стали и спали, стали Нормально. І е, що наші хлопці, їм, що ми сьогодні спокійно та самі, що побыстреє вернули свої домівки. Целім неврідімим. От саме більше я цього хочу. Нехай це обов'язково здійсниться всі ваші побажання. А ми нашим глядачам нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був депутат Черкаської міської ради Араїк Микритачан. Дякуємо, що були з нами.